На прошлой неделе с журналистами секретных материалов произошло чрезвычайное событие. Нашу съемочную группу, которая возвращалась из Республики Беларусь, задержали белорусские пограничники. Автомобиль загнали в смотровой бокс, а журналиста и оператора обыскали раздели их буквально до трусов и требовали добровольно передать весь отснятый материал. Так что же такого снимали наши журналисты в Беларуси? И что послужило причиной такой реакции местных властей? Об этом нам расскажет Евгений Принский, журналист, который который на себе прочувствовал всю демократию Лукашенко. Привет, Жень, расскажи, что же произошло там в Беларуси. Привет, Карлина. Сразу хочу сказать, что наша эта поездка в Беларусь была посвящена подготовке фильма к 30-летию трагедии в Чернобыле и была согласована со всеми белорусскими службами. У нас была аккредитация МИДа, был допуск от пограничников и разрешение МЧС на съемки в заповедной зоне. Но несмотря на это, нас все-таки задержали. Вот как это было. Можно машину проверила, тут уж там поставил. Машину проверила, проверил. Сейчас работаем еще с вами. Я просто не понимал, в чем вопрос нашего задержания. Так, ну, слушайте, у вас не задержать. А что это? Хорошо. Пройдем необходимые формы того же Хорошо. Буксировку для осмотра никого транспорт. Сегодня я с уверенностью могу сказать, что же все-таки послужило причиной нашего задержания. Ну, слушай, я знаю, что не так давно-то вы были в Беларуси. Да, в феврале месяце мы снимали фильм совершенно секретный, назывался он «Хитрый батька». В нем мы рассказывали о жизни простых белорусов, об их проблемах, ну и, естественно, об отношении Лукашенко к войне в Украине. Вот отрывок из этого фильма. Потраченные на нерентабельное сельское хозяйство средства все равно не пропали даром. Лукашенко собрал на этом политические дивиденды. Сельское население надежный электорат Лукашенко. Вот. Зачем это все менять? Так вот сразу после выхода этого фильма в эфир нам позвонили из МИД Беларуси и попросили больше такие фильмы как «Хитрый батька» в их республике не снимать. Это было первое предупреждение. Мы его не поняли. Ну а второе было уже на таможне. Теперь мы поняли все. Нам в республике не рады. Ну, это понятно. А что с отснятым материалом? Вы его сохранили, уберегли или повезло белорусам и они отняли его у вас? Материал остался у нас. Нам его удалось сохранить. Силы отобрать его они не решились. Ну, и по всей видимости действовали, значит, вне закона. Поэтому наш зритель уже в это воскресенье сможет посмотреть новый фильм совершенно секретно уже о белорусском Чернобыле. Давайте посмотрим отрывок из него. Опа! И давно закрыть надо веселить людей. Кого? А все больные. А почему вроде бы нету радиации? Полно ее. Полно. Вот померяйте, сколько на меня ее.